Всем привет! В общем, решил поближе рассмотреть корес Сири наконец-то. В общем, вот взял две линейки от 90-х. Да, то есть Siri тоже 90-й и сигма 90. То есть вот линейка сигмы на 63 сантиметра 8 мм в одну сторону. И в другую на 45 и 8. Да, и здесь на 40 сантиметров относительно 0, а в эту 50 55 грубо говоря вот. это первый такой минус да что меньше линейка ну или не знаю минус или плюс ну, в общем, каждого для себя лично мое мнение это минус вот второй момент вот есть аппендицит такой который четко фиксируется, там у него такие есть зубчики трапециевидные и пазы, то есть он садится все четко, без лифтов, без вопросов. Но, блин, он не на одном уровне. Вот, можно это увидеть. Это вот, скажем, второй такой Косяк минус не знаю. То есть, если посмотреть с торца, то он тут фрезерованная эта часть. А здесь просто шкуркой так сняли за усню. Да и фиг с ним. Сойдет. Вот. Это второй, третий. Третий момент. Вот. Точность линейки, как по мне, один из самых главных. Сейчас поставим. Чтобы было удобно видеть. Вот. Двадцать нулем. Сейчас двину чуть-чуть. И здесь. Сейчас чуть приподниму, чтобы было. и смотрим здесь. То есть, если посмотреть вот на 13 и 7, они должны совпадать. Они ровно на миллиметр ну, совмещены. То есть, смещены. Вот. То есть, вот эта часть, она растянута на 1 миллиметр больше. Я проверял, это аналогично тоже в одну сторону. Это вот третий косяк, да? Четвертое. Писать то, что оно вот, не на одном уровне. То есть, если сравнивать сильно, да, то на одном уровне то есть, ты четко фиксируешь, ну там скажем так, стреляешь да, поближе, максимально близко к плитке, то здесь получается тут нижний нормально, а здесь уже получается через расстояние. Может это не сильно принципиально, но тем не менее, это Скажем, в какой-то степени сбивает. Вот. Это третий, четвертый косяк. Очень редко, но тем не менее может попасться там надо размер, допустим, 5,8 миллиметров. А его здесь нет. Здесь вот эта ступенька, как в одну сторону, так и в другую. Вот. Что еще? Еще вот если у Сигмы вот эта шкала. Ну, максимально сколько это возможно приближен, ну, ближе к именно рабочей части, да, то у Siri перенесена она из-за вот такой бортик. То есть это надо условно так стрелять его, да, чтобы понимать вот этот размер. Это первый момент. И второй, что в Сигме есть миллиметры, а здесь через 5 миллиметров. Видимо, для итальянцев инженеров скажем, Siri, не так уж это важно. Ну, вот эта пластиковая часть, не знаю, особо там она не несет нагрузки, но тем не менее. Ну, вот это то, что касается только по линейке. В общем, мое мнение, Siri полная шляпа. По крайней мере, что касается линейки. Ну, опять же, это одно из главных критериев большие поворачи, что хороший станок должен быть с хорошей линейкой, а тут ее просто нету. Опять возвращаемся к инженерам Сири. Вот смотрите ролик, и сейчас я его буду двигать прям, прям мыслями. хотите узнать секрет? Все просто. Вот эта фигня, она болтается в этой шахте. Ну и, соответственно, на ней ролик закреплен. И вот она болтается. Вот какие хитрые инженеры до такого додумались. Вот отсюда. Сейчас Так вот, Сири.